С мамой я поссорилась и сижу грущу. Случай примириться очень я ищу. Словно солнце спряталось и настала тьма. Слезы быстро катятся. Мам, прости меня. Именины у меня, собралась моя родня. Торт, конфеты на столе, все подарки дарят мне. В храме утром причастилась, с Боженькой соединилась. Школа воскресная на Рождество, ковришки готовят на торжество. Елку, оленя найдете у них, а вкуснота, что проглотишь язык. В школу пойду и научит меня, будет ковришки есть наша родня. Мне теперь гулять нельзя, вирус подхватил. Во дворе мои друзья, без них я загрустил. Вдруг на небе радугу Бог нарисовал. Дал мне знак, что он со мной, чтоб я не скучал. К нам владыка приезжал, службу в храме совершал. А затем был крестный ход, радовался весь народ. Окроплял святой водой, словно дождь был проливной. С батюшкой в поход ходили, разжигали там костер. Очень вкусный суп варили и вели с ним разговор. Пели песни у костра, не поход, а красота. Словно в парке я вдруг попал, стал березовый наш храм. Травяной ковер лежит, дух лесной везде стоит. Праздник Троицы Святой, не узнать наш храм родной.